Привет, малыш! Ты меня не знаешь, но сейчас мы с тобой познакомимся. Меня зовут Богдан, и я нахожусь, не угадаешь где. Я нахожусь на свадьбе твоих родителей. Малыш, встречай, это твои родители. Привет! А это твои бабушки, дедушки и даже прабабушки. А еще, малыш, посмотри, как праздновали свадьбу твои родители. Сколько гостей, сколько любящих глаз. Гости, давайте передадим привет всем-всем-всем! Любовь долго терпит. Любовь милосердствует. Любовь не завидует, не обманывает. Любовь радуется правде, всему верит. Любовь всегда надеется, все переносит и все прощает. Пусть же ваша жизнь, дорогие наши молодые, будет полна радости. И пусть любовь ваша будет вечно юной и прекрасной. Согласны ли вы всегда быть вместе? Прошу ответить вас, Евгений. Да. И прошу ответить вас, Илона. Да, согласна. Евгений, Илона, в присутствии ваших родителей, свидетелей и всех гостей я объявляю вас мужем и женой, друзья! Ананас не подведет. Или агрус. Ну, апельсин прозвучало. Я же не ослышался. Ну, давайте посмотрим. Вытягиваем. Апельсин, друзья! Как называется празднование годовщины какого-либо события? Юбилей? А в юбилее вас ждет вот такая бутылка шампанского. И у вас родилась Боня. Два мальчика, а третья девочка. Кучерявая девочка. Мальчик очень-очень красивый, да? На даче. Жить друг для друга. И кто-то пожелал пятеро детей. Это кто пятерых? Кто же вы?